Короче, стартанули. И прямо с самого старта я где-то Костю потерял. Все. Людей очень много, но мы в такой группе лайтовых туристов. Кто-то, конечно, проносится. Большинство, конечно, на первой же горке уже сдохло. Так, ну в общем половину проехали, сейчас по ветру ситуация вообще другая. Было в горку и против ветра, сейчас вниз и по ветру. Поэтому будем ехать точно уже 30+. Очень горная местность. Подъемы и спуски от 6 до 12%. На спуске слетаешь до 60 км в час. На подъемы километров 15 в час. «40 километров проехали, осталось 10. Ветер и горки уже просто вымотали, уже просто докатываемся. Ни о какой большой средней скорости не может идти и речь. Просто так чилим. Пару километров до финиша. Жарко, сложно, но прикольно. Вот он уже финишный спуск. Это офигенно. Вот он финиш, я его встречаю. Круто вообще. Хорошая гонка. Только не 50 километров вышло. У многих красивые золотые медальки. Я сейчас попробую найти
Проехал. Отлично проехал. Ава. На Что там? Показывай. Медалька. Ого, слушай. Ну, Хорошо, хорошо. на финише боролся с Туликом, с парнем на D2. Вот. На финише его сделал, он подъехал, значит, поздравил. Да. Хорошо. Ну как вообще первое впечатление? Слушай, ну, когда слез, понял, что у меня ноги аж отваливаются, потому что я понял, что сил много еще, и жал вторую половину. Вот, местами один шпарил, и, конечно, одному против ветра было... Ветер жесть. Да, особенно участок там, вот аппендикс, было серьезно. Ну, классно, то, что надо. Выбрал дистанцию правильно, силы разложил правильно. Все, супер. Мы идем в машину обсуждать поездку. И увидимся на следующем гранд-фон, да? Да. Как таких на гонки пускают? И такой бабах, блин, и все, консервная банка. Спасибо, вообще капец. Вообще капец, это он, все. Все, это он.